Да, блядь. Тормози. Ты парень. А он что хочет делать? Эй, ёб твою мать! Ёбаный нахуй насрать, блядь. Обязательно на погоде. Ну и традиционно не оставлю я одного из слушателей Европа Плюс без подарка в виде пригласительного на двоих в кинотеатр. Кинотеатр. Блять, ебаный мудила. Ёбаный в рот. Блять, сука, пизда нахуй! Плохие условия приема. Блядь, да что ж ты мудак такой, ёб твою мать, а?
ладно, потихоньку останавливайся, конечно. Тихо, блядь. Сам блядь, туда. Сейчас сами.